Знаете, что показал вчерашний социальный опрос? Что не одна я встаю в 7. Вас сейчас стоят в 7006 человек. В 7 и раньше. Ох. Доброе утро. Доброе утро, конечно, выглядит вот так. А в идеале тут, конечно, должны висеть ключи от корвета. И еще одни. Ну что, как вы любите пошутить, Лара Крофт в здании? Немножечко страданий, как говорит мой друг Александр, никогда не повредят. Сейчас немножко тока и поедем дальше работать. Я тут недавно поймала маленькую белочку и поняла, что я потеряла абсолютно все свои запасные ключи от машин. И это жопа, скажу я, товарищи. Я поехала к маме и нашла ключ от Геттера второй. И брелок от Хонды. Внимание, вопрос. Где ключи от Корвета, мазафак? В своей комнате можно найти много всяких классных старых вещей. Это вот все мои грамоты за всю мою спортивную жизнь. Лошадиную и автомобильную. А это целая коробка с кубками. Миленькая. Ну что, засекаем. Полет нормальный. Кстати, укол болючий почему-то. Небольшая очередь, но за 15 минут я справилась. Будем посмотреть, как же будет выглядеть моя следующая командировка. Но вы же помните про меня и правильную последовательность действий. Поэтому, сделав прививку, я решила поехать сдать ПЦР-тест, который нужен мне для выезда. Воу, за границу. Сама не верю. Ну что, с прививки прошел час, ПЦР-ку сдала, результат будет завтра. Естественно, как только я поставила прививку, моментально у меня заболело горло, но это, я думаю, уверена, что это психосоматика, потому что в прошлый раз было ровно то же самое. Вот, продолжаем работать. И это снова Сей, мой любимый Сей. У ребят новая коллекция худи, камуфляж. Я обожаю камуфляж, думаю, вы тоже. Свайпайте вверх, смотрите, много моделей и пока есть все размеры. Веришь, проверим. Взлетаем вверх, как Юрий Гагарин. Как Юра Шевик. Наша жизнь невесома, зефир. Я думал, что лечу. Ну что, вот и финальная точка моего назначения на сегодня. Я приехала в гости к подруге, а то времени встречаться с ними абсолютно нет. Которая заставила Маню померить температуру, потому что у некоторых... Сейчас мы приложим, подожди, я приложу фотку. Манечка, держи.